Люстра в коридоре висит криво. Потолок порвался некрасиво. Руслан решил добавить света в дом, но натяжной потолок стал пустым листом. Он глядел на дыру с тоской в глазах и понял, что это просто крах. Решил он обои срочно менять, чтобы хоть как-то порядок создать. Капитальный ремонт начался в хате. Соседи забыли о своей плате. Стук по голове до самой ночи. Соседи не спят, они не хотят помощи. Он долбит стены с упорством льва. От его действий кругом голова. Ремонт закончится через 15 лет. Такого финала никто не ждал, нет. Штукатурка сыплется на пол. Звуки дрели вошли в протокол. Соседи рады такому раскладу, хоть спать им теперь уже и не надо. Он мастерит из гвоздей и досок. Его энтузиазм высок. 15 лет уйдет на этот труд. Соседи его с надеждой ждут. Стук по голове до самой ночи. Соседи не спят, они не хотят помощи. Он долбит стены с упорством льва. От его действий кругом голова. Ремонт закончится через 15 лет. Такого финала никто не ждал, нет. Годы идут, а пыль стоит столбом. Руслан доволен своим трудом. Соседи седые смотрят в окно. Им этого ремонта давно мало. Стук по голове до самой ночи. Соседи кричат, но нет им мочи. Он долбит стены с упорством льва. От его действий кругом голова. Ремонт закончится через 15 лет. Такого финала никто не ждал, нет. 15 лет и тишина.